Это для истории, конечно, интересно, но мне, блин, как это произошло, я вообще ума не дам. РП будет в шоке. Меня вот эта вербочка очень сильно смягчила удар. Я вообще очень мягко приземлился, но мой аппарат пополам сложился. Походу поперечный сломался. Ну да, натяжение. Либо трос порвался, либо поперечный сломался. Капец.